Всем доброе утро. Сейчас хочу вам показать небольшую красоту. С утра иду на кухню, а здесь, смотрите, как мило. Вообще не могу, такую нежность, легкость. Вообще просто кайфую. Классная шторочка смотрится, очень уютно, миленько так с ней. Класс. Сейчас буду завтракать, что-нибудь смотреть интересненькое. Так, у меня день следующий. Я сегодня одела свою рабочую одежду, надела свои старые лосины, которые у меня порваны. Заказала на Валберес, я уже рассказывала про них историю, они у меня уже все пошла. И вот эта футболочка. В этом я грунтовала стены бетоноконтактом. Я вся в бетоноконтакте. Вот, так что оставила эту вещь для рабочей одежды. Вчерашние вещи постирала. Кстати, я такая думаю, вот я оденусь, аккуратненько все сделаю, все будет идеально. Ага, не тут-то было, вся грязная. Вот, поэтому сегодня решила все-таки переодеться, потому что сегодня будет достаточно пыльная работа. Секунду. Так, работа какая у меня сегодня будет. Надеваем перчаточки. Мне нужно зашлифовать оконный откос уже до идеала. В идеале, конечно же, уже покрасить его. Даже можно, в принципе, и 2 слоя. Если, например, сейчас в течение часа я сделала 1 слой, часочка через 3 можно делать будет уже следующий. Вот, но не знаю, хватит ли мне краски или не хватит, можно будет, ну, наверное, надо будет ехать за краской. И так как я вчера понаделала вот этих вот делов, вот так вот хорошо видно, вот этот уголок нужно заштукатурить, зашпаклевать, опять путаю. И вот этот уголочек тоже зашпаклевать мне надо будет. И вот эту вот стену хотя бы, не знаю, хотя бы до половины, потому что смотрится это максимально убожески и бросается в глаза. Поэтому все это нужно сделать. Не знаю как, правда, но надо. Так, для отшлифовки я взяла, вооружилась своими уже любимыми шпателями. И у меня есть вот такое устройство. Не знаю, сеточка здесь нормальная или надо новую. Наверное, все-таки чистенькую сеточку надену. И буду уже шлифовать, скажем так, до идеала. Откосы, вот, потому что здесь уже нельзя допускать никаких ошибок. Потому что при покраске будут заметны все каждые мелкие нюансы. Вот, а мне этого не надо. Вот, так что нужно делать все сразу идеально и хорошо. Вот, работа пыльная, будет очень много пыли. Поэтому я, наверное, намочу какие-то тряпки, положу вот сюда, чтобы они хоть чуть-чуть собирали всю пыль. Не знаю, чем это мне поможет. Попытаюсь, по крайней мере. Ну, как смогла, так и сделала, что она у меня вот здесь вот играет. Я что-то не могу ее натянуть прям очень плотно. Ну ладно, короче, приступаю к шлифовке. Ох, пожелайте мне удачи. Уже опять снова переживаю, хотя вчера была только полна энтузиазма. Шлифовать поверхность было максимально легко, и я очень быстро приступила к дальнейшей шпаклевке оставшейся зоны стены. Зону возле трубы отопления было безумно сложно отшпаклевать, оказывается, шпателем туда очень сложно забраться. И зону возле батареи я сделала вокруг батареи, потому что я физически не смогу снять и потом обратно прикрутить. Решила ее пока не трогать. Смотрим следующий промежуточный этап. Шпаклевка начинает по бокам уже сохнуть. Стеночка становится белая. В принципе, я не думаю, что она прям сильно будет разниться с вот этой и вот этой стеной, потому что пока что у меня будет так. Не знаю, сколько времени, когда мне хватит сил делать дальше, когда соберусь со всеми силами. А что касается откоса, когда я все зашкурила, мне, в принципе, понравилось. Я уже, кстати, нанесла грунтовку уже перед покраской. Ой, солнышко не вижу. Наверное, думаю, что вам видно. Все в достаточной степени хорошенько. Сейчас подсохнет грунтовочка, и я уже буду красить. Краски, я не знаю, мне там маловато, конечно, но надеюсь, что мне хватит. Вот, вроде бы как бы весь мелкий мусор я убрала. Вот сейчас вот подсохнет тут в некоторых местах еще. И приступаю к покраске. Убрала, кстати, еще все, насколько это возможно. Основной мусор. Вот, тут я же ведь понакапала всего.
Вот, основного мусора уже нет. Из-за батареи, короче, вокруг батареи прошлась. Вот, здесь будет шторочка висеть, особо видно не будет. Будет все отлично. Здесь чуть-чуть на стену наляпала. Ну ничего, все нормально будет. Я на это надеюсь, по крайней мере, всеми силами. И в завершении всего уже отдирать буду скотч и помою окошко. Будет просто великолепно. Хоть и грязное окно, все равно такое все зеленое пока что, еще особо не все деревья начинают желтеть, краснеть. Вот такое 2 дерева краснеют. Блин, скоро тут вообще такие яркие краски будут. Я даже забыла, что сейчас осень будет, и тут прям вообще буйство красок будет прям в окно. Кайф. Совсем скоро. А потом все белое будет. Ну вот, буду наслаждаться каждый раз, когда только буду в окно смотреть. Ой, ну не это ли счастье? Грязное окно. Грунтовка в достаточной степени уже просохла, и теперь можно наносить первый слой краски. В некоторых местах можно увидеть, что просветы закрываются сразу же первым слоем краски. Ну а дальше я допустила грубейшую ошибку, взяла небольшой шпатель и хотела убрать большой мусор. Это моя самая огромная ошибка в этой покраске. Это что-то нереальное. Мне кажется, шпаклевка далась мне намного легче, нежели покраска. А краска белая — это просто нечто. Она ложится, и видно все. Даже вот малейшие какие-то такие вот царапины, какой-то мусор туда попадает, какие-то волосы туда попадают. Короче, красить, честно говоря, ужасно. Накосячила немного, пыталась исправить. Надо будет пройтись вторым слоем, но краски безумно осталось мало. Думаю, что на маленький тоненький слой мне хватит. Если нет, то придется докупать и докрашивать. Это вообще, я так устала, я вообще просто в шоке, как это все красить. Вот, ну вот так вот, в принципе, издалека, если смотришь, оно не видно маленьких вот этих косячков, но я эти косяки знаю, сейчас вам их покажу, если получится, потому что солнце такое яркое, что прям аж глаза слепит. Короче, как-то так, на первый взгляд, в принципе, ничего не видно, просто белое все, да, ровненькое, нормальное, такое красивенькое, где-то еще подсохло, а где-то еще не очень подсохло. Ну, давайте посмотрим поближе. Вот, начинаем с косячков. Короче, вот, здесь у меня была вот такая вот какая-то пупырка, примерно вот такая вот. Я думаю, что будет, если я ее шпателем сотру? Я ее стираю шпателем, и получается такая дырка. Я эту дырку, вот эту, например, не закрасила. Пытаюсь закрасить, и получается примерно что-то вот такое. Короче, вообще кошмар. Здесь еще во многих местах не допросохло. Здесь тоже косячки вот эти вот все. Вот здесь, например, неплохо так получилось в некоторых местах. Вот, ну, не знаю. Вот они, вот эти косячки. Сейчас вот подсохнет часочек, наверное. И вот буду вторым слоем мазать и посмотрим, что получится. Там вот еще не до конца высохло. Как-то вот так. Кажется проплешина, но на самом деле это просто сырая краска. Она еще прям вообще сырая-сырая. Поэтому кажется проплешина. Вот эти вот мелкие штучки я хотела убрать, потому что они мне прям мешаются. Вот. Но получилось все как-то не очень хорошо, так как я планировала. Но зато вот эта часть вот очень прямая такая получилась, вот именно правильной такой формы, то есть ничего такого лишнего нету. Вот, ну вот с краской немного накосячила. Хотя, с одной стороны, кажется, вот главное в шпаклевке я, по сути дела, все сделала правильно. Единственное, что я уже потом, когда уже начала шпаклевать, поняла, что может быть, нужно было прогрунтовать теплон вот этот. И даже в интернете забыла посмотреть, честно говоря. Вот, ну ничего. Короче, накосячила в самом простом. Честно говоря, немного обидно. Ну ладно, пускай сохнет, буду наносить второй слой и уже буду от этого отталкиваться. Вот, если уж совсем ужас будет,
тогда что-нибудь придумаю. Тогда за этим зашкурю. Вот этим вот, который у меня ездит, такой с этой, не знаю, как называется, сеточка, которая штука у меня вот эта ездит. Полностью это все затру и буду заново красить. Других вариантов нету. Вот. Так что вот так вот. Немного расстроилась, но ничего. Она еще не высохла, поэтому еще рано расстраиваться. На второй слой краски у меня совершенно не хватило. Я уже прям остатки размазывала, но краски практически не было. Сразу же убрала скотч защитный и приступила уже к чистовой отделке. А именно я начала мыть окно. Здесь у меня все. Здесь у меня и остатки после штукатурки стен. Здесь у меня и остатки бетоноконтакта, которые я недавно вымыла. Здесь у меня и куски краски, и грунтовка разлитая по стеклу. Короче, здесь у меня все. Нужно его очень хорошо помыть. Ура! Наконец-то я управилась, выбилась, честно говоря, уже из сил. Прибралась, как смогла, вымыла пол, вымыла стол, вымыла все поверхности от всей пыли. Здесь у меня уже все чистенько, и наконец-таки повесила штору уже в завершенном варианте. Оно такое тепленькое, на самом деле вот немного более такой холодный оттенок. Ну, короче, вот так миленько, уютненько здесь уже получается. Так, дальше что я хочу? Вот сюда стеллажик поставить, чтобы, ну, так сказать, дополнительные места для хранения были. Стена, в принципе, не сильно бросается в глаза, только если там присмотреться, оно видно, что здесь она отшпаклевана. На самом деле как-то оно особо в глаза не бросается. Вот, и со шторочкой уже так уютненько стало, миленько, мне очень нравится. Окошко чистое. Ну и рассказала то, что убралась, а что у меня с этим, так и не рассказала. Так, ну смотрим, что у меня получилось. Что хочу сказать. Получилось, в принципе, неплохо. Вы можете заметить то, что здесь вот все ровненько. По линии здесь тоже достаточно все ровненько. Краска уже, можно сказать, высохла. На второй слой, мне, считаю, уже ничего не хватило. В общем-то, ровно. Есть небольшие косячки, вот можно заметить, но это все не критично. То есть пока что меня все устраивает. Здесь у меня как-то получше, наверное, даже получилось. Вот здесь вообще, в принципе, практически косяков нету. Еще не до конца здесь все оно просохло. Ну ничего, неплохо так вот. Поближе. Мелкие косячки есть, но не критично, я считаю. Вот, конечно, на вот эту стену весь удар идет, потому что на нее прям падает солнце, то есть на нее больше как-то взор бросаешь. Ну, ничего, нормально, сойдет. А вообще, честно говоря, я несколько расстроилась, когда у меня начались вот эти косяки с покраской. Я начинала сразу же нервничать. Когда у меня что-то не получается, я начинаю нервничать, и дальше, естественно, уже когда у тебя нету настроя никакого, естественно, у тебя дальше уже ничего не получается. Немного расстроилась, вот, а потом все высохло, посмотрела, думаю, не так все критично, я уже начинаю расстраиваться, думаю, блин, зачем я взялась, лучше бы я людей там наняла и все в этом духе. Вот, ну ничего, в общей сложности получилось все, в принципе, адекватно, нормально. К этому никто присматриваться не будет. Вот, например, через штору, если смотреть, все просто беленькое и ровненькое. Вот. Смотрите, как красиво. И как бы в глаза, естественно, ничего не бросается. Вот. И расстраиваться всего лишь из-за какого-то оконного косяка, оконного откоса, совершенно не стоит. Вот, так что еще маленький шажочек в сторону ремонта сделан. Я собой безумно довольна.
А сейчас пойду в ванную отмываться и доделывать наконец-таки шторы в комнату. Нужно же хоть как-то, хоть среди ремонта, но все-таки хотя бы чуть-чуть наводить уют, чтобы было приятно находиться в комнате и на кухне хотя бы. Так, а я на ночь глядя наконец-таки решила приступить к шторам. Ну вот, а то они у меня лежат вот здесь на стульчике, а уюта все-таки хочется. Вот, так что я вот вечерочком решила усесться и пошить. И параллельно продумываю, если завтра успею все сделать дела, то поеду в строительный магазин и закуплю все для кухонного фартука. Мне так чешутся руки, потому что на кухне уже так уютно стало. Несмотря на то, что бетонные стены, все-таки мне удалось более-менее навести уют. Ну все, короче, начинаю шить. Пока шила километры своих штор, смотрела видео уроки о том, как делать кухонные фартуки, вообще что там и как там. Совсем скоро я воплощу в жизни еще одну свою мыслишку, но об этом в следующих видео. Ну а вам покажу немного швейных залипалок. Я, например, как магнетизм на это смотрю, безумно нравится. Шить вообще я очень люблю, мне очень нравится. Я прям кайфую, когда у меня что-то получается, ровная строчка, но, к сожалению, прямо сейчас у меня нету времени. Тоже очень хочется воплотить в жизнь несколько своих швейных проектов. Ну и наконец-таки я приступаю к повешению штор. Это тоже оказалось очень сложно, устают руки. Эти мелкие крючочки сделали свое гадкое дело. Это все было очень сложно. Расстановка штор у меня так. На передний ряд у меня белые шторы, и на втором ряду у меня розовые шторы. Ну вот, не прошло и года, я наконец-таки сделала. Я наконец-таки это сделала, повесила шторы. Это безумно сложно оказалось, мне затекали руки, ну, вообще чуть ли крыша не поехала. Плюс еще, опять же, немного накосячила с тем, когда шила. Вот, короче, мне безумно нравится, комната прям такая стала уютная, уже не так слышится эхо, то есть, ну, комната уже обживается. Я вот сейчас смотрю и понимаю, то, что комната прям все, как я мечтала, все такое светленькое, яркое, все, как я люблю, миленькая. Вот, комнатка, в принципе, небольшая, здесь всего лишь 11 квадратных метров, вот, ну, уютная. А с другой стороны, в принципе, для спальни, это же спальня, вот здесь больше ничего и не надо. То есть здесь и кровать, которая великолепно встает, есть телевизор, великолепно встанут какие-то прикроватные тумбочки небольшие, комодик там какой-то для вещей, либо небольшой шкаф. Ну и, в принципе, все, больше ничего не будет. Шторы такие нежные, в принципе, даже и гладить особо не надо, то есть я даже не вижу, что они там помяты. Ну, то есть чуть-чуть есть неровности, но это все не смертельно. Повесила я, получается, розовые шторы на второй ряд, а белые шторы на первый ряд. То есть они у меня висят в 2 ряда. И то есть их можно запахивать друг на друга. Вот. Как-нибудь буду миксовать. Вот. Ну, мне безумно нравится, как выглядит такой горошек. Завтра еще при свете дня покажу. Намучилась я, конечно, с ними. Но ничего, красота требует жертв. Теперь можно лежать и смотреть на этот балдежный вид. Я не знаю, я так радуюсь каким-то шторам. Все, устала я безумно. У меня просто сегодня крыша чуть ли не поехала с этими шторами, с этими стенами и со всеми делами. Вот, завтра у меня снова тяжелый день, очень много дел, которые останутся пока что за кадром. Вот. Потом все расскажу, потом все покажу. Вот, и на этом все. Буду ложиться спать. Всем спокойной ночи.